Причина оказалась в бракованной шестерне большой ведущего вала высшей передачи. Стук происходил из-за того, что один зуб, вот этот вот зуб, видите, недорезан. То есть, если обычный зуб, он тонкий вверху, тонкую плоскость имеет, тонкую грань. А у этого зуба вот она какая. У соседнего такая же немножко, больше, чем нужно. Заказывал шестерню в Озоне. Шла она в синей упаковке заводской. Как такое могли вообще выпустить? Я не представляю.